Ты кто такой вообще? Это моя машина. Теперь это мое. Вот эти номера должны вот тут стоять. Это моя машина. Это моя машина по закону. Вот эти номера вот тут должны стоять. Короче, вот у нас глухарь сел, едем по лесной дороге. Да ладно! Добрый вечер. Все, шутки в сторону, давай уже куда-нибудь. Все, кыш. До свидания. Меня зовут Виталий Пестов, я увлекаюсь фотоохотой. Буду рад вашей подписке, я буду делиться своими приключениями.